Доказано, что сонное апноэ безусловно опасное состояние, при котором происходит кратковременная остановка дыхания во сне от нескольких секунд до минуты и более. Это может повторяться много раз за ночь, нарушая нормальное дыхание и сон. В итоге пациент получает хроническую усталость. Апноэ препятствует полноценному восстановлению организма во время сна. В результате человек испытывает усталость и сонливость днем, раздражительность и снижение концентрации внимания. Частые эпизоды апноэ приводят к колебаниям уровня кислорода в крови, что повышает риск развития артериальной гипертензии, высокого давления, ишемической болезни сердца, инсульта, нарушения сердечного ритма, например, возникновение мерцательной аритмии, сердечной недостаточности. Нарушение обмена веществ. Сонное апноэ увеличивает риск развития ожирения и сахарного диабета второго типа, так как неправильная работа организма во время сна ухудшает способность регулировать уровень сахара в крови и контролировать аппетит. Повышенный риск внезапной смерти. У пациентов с тяжелыми формами апноэ возрастает вероятность остановки сердца или дыхания во сне, особенно у людей с уже существующими сердечно-сосудистыми заболеваниями. Хроническая нехватка кислорода и плохое качество сна могут со временем привести к ухудшению памяти, снижению концентрации и когнитивных способностей, что повышает риск развития слабоумия, деменции. Нерегулярный сон и постоянная усталость могут привести к развитию депрессии, тревожных расстройств и вообще к снижению качества жизни. Эндоскопия во сне или сонная эндоскопия является единственным методом диагностики лежащих в лор-органах причинах храпа и обструктивного апноэ. Она помогает точно определить, на каком уровне верхних дыхательных путей происходит обструкция, закупорка, вызывающая храп или остановку дыхания. Процедура проводится в клинике в амбулаторном порядке в условиях медикаментозного сна, чтобы сымитировать естественное состояние спящего пациента. Пациента просят прийти утром натощак, его подключают к мониторам для контроля жизненно важных показателей – пульса, артериального давления, дыхания и уровня кислорода в крови. Для погружения в сон внутривенно вводят медикамент, вызывающий поверхностный сон, максимально похожий на естественный. Как только пациент засыпает, врач вводит в верхние дыхательные пути тонкий гибкий эндоскоп через нос или рот. Эндоскоп оснащен камерой, что позволяет врачу в реальном времени наблюдать за состоянием дыхательных путей. После завершения эндоскопии снотворный препарат вводить прекращают. Пациент просыпается, восстановление после медикаментозного сна обычно занимает несколько минут, при этом может быть небольшое головокружение. За пациентом наблюдают до полного восстановления его сознания и нормализации жизненных показателей. На основании полученной при эндоскопии и полисомнографии информации принимается решение о методах лечения. Это могут быть консервативные методы изменения образа жизни, пользования СИПАП-прибором или индивидуально изготовленной протрузионной шиной на нижнюю челюсть. Медикаментозное лечение или хирургическое вмешательство для устранения причин выявленной обструкции.